Мы не будем его считать. Итак, друзья мои, вы всегда мобильны, вы всегда вижу на колесах. А вот кинофильмы, связанные с автомобилями, какие вы знаете кинофильмы про автомобили? Берегись автомобиля, такой хороший добрый фильм. Форсаж, отлично. Целых шесть. Форсаж 1, Форсаж 2, Форсаж 3, Форсаж 6. Хорошо. Тогда вопрос следующий. А, кстати, почему юное очарование приехало одно? Это сопровождающие лица. Отлично, замечательно. Не уходим далеко, не убегаем. Друзья мои, но есть один фильм, который очень связан с нашим порталом. Город Витебск.бай. Поскольку однажды мы уже проводили розыгрыш, именно связанный с этим кинофильмом. Кинофильм, конечно же, про скорость, про автомобили. Как вы думаете, что это за фильм? Кто угадает? Ну вот так вот. Даже не успели подумать остальные участники, потому что это действительно фильм «Жажда скорости». Но выиграет тот, кто назовет по-английски. И здесь присутствующих. Need for speed, говорят. А, вот так вот. Водитель БМВ говорит need for speed. Ну что ж, в принципе, сертификат у нас один. Автомобиль, который нельзя было не заметить в этом фильме. Вот, автомобиль, который связан э, с этим фильмом, который был в этом фильме, очень яркий. Форт Мустан. Заметьте, я даже не знаю, как, как разделить призы. У нас имеется один сертификат. Но все, как говорится, в ваших руках. Смотрите, у нас есть ребята, которые дружно, велосипедисты, которые дружно, радостно вместе назвали, в общем-то, очень много правильных ответов дали. И у нас есть юный автомобилист вместе с родителями, который прибыл э, на площадь. Кому? Кому отдаем подарок? Они оба равнозначные. Кто сейчас быстрее назовет, какого цвета Форт Мустан стоит на нашей парковке? Призов достается девушке. Ну что ж, друзья, спасибо за участие. А вот этот вот сертификат, 50% скидка на разовое посещение салона. Нью-Йорк достается именно вам. Мы поздравляем аплодисменты участникам и огромное... Так, я понял, меня уже хотят задавить за то, что я не дал подарок. Но я же нет, я добрый, я всем-всем всегда даю подарки небольшие, небольшие, но приятные. Я думаю, что записаться в автошколу с вот этой вот ручкой от фирмы Висман будет приятно держать тебе маленький подарок. И, конечно же, твоим родителям небольшие сувениры, друзья. Ну а мы через считанные секунды Продолжим, продолжим знакомиться с нашими друзьями, с нашими партнерами, с нашими помощниками и с теми, кто пришел поздравить городской портал город .бай с этим замечательным праздником, десятилетием, с днем рождения. Ну что ж, быть на машине, быть за рулем, это значит быть всегда мобильным, но не только... Автомобиль помогает быть мобильным, но и компания Life. И на сцене начальник регионального управления мобильного оператора Life Станислав Тамазович Ляховский.